дорожу каждым из вас, кто нашел сегодня время прибыть к нам, вне зависимости от ужасно плотных графиков и от того, чем мы все с вами занимаемся на нашем таком фронте. Да? У каждого есть свой фронт, у меня образовательный фронт, это моя основная работа в Государственной Думе. Отношения не закончились и не закончатся. Да? Вот что нужно сделать с учетом всех этих угроз, и как должна быть выстроена работа и в российско-белорусских отношениях, и на всем евразийском пространстве. Спасибо. Я из Абхазии, вы как солнце абхазское, да, солнечное, вы теплое, душевное. Вы знаете, вы в наших сердцах. Ой, взаимно, спасибо. Все время большое. останетесь, потому что патриотизм, то, что вы вот это традиционные ценности, образование снова. Я сама тоже преподаватель, журналистика, Абхазский госуниверситет. Здорово. Да, и мы просто восхищены. Будьте Спасибо, здоровы. это взаимно. Тоже мой низкий поклон всем абхазским педагогам и абхазской земле, которую я люблю, очень уважаю. И дай Бог, действительно, процветание будет только нарастать. И от наших с вами действий и сотрудничества, потому что мы столько много всего можем сделать. Спасибо. Это, знаете, никаких препятствий на самом деле нет. Главное просто делать, и все будет. Мы вас любим. Это Спасибо. Это взаимно. Спасибо. Приезжайте к нам. Обязательно. Да, приезжайте. Пожалуйста, остановлюсь подробнее на том, а что надо. Я бы хотел сказать, например, я не знаю, здесь нужно говорить. Обязательно, Да. очень прекрасная, теплая страна. Я уже не раз говорю о том, что мое детство прошло в Абхазии. Да. Поэтому всегда с большим удовольствием и с огромной любовью к абхазскому народу. Да. Спасибо огромное. Это нормально, но это нормально, это давно не приносит, а наоборот потребляет то, что мы зарабатываем где-то в других местах. Не будет грустно, больно, печально, обидно, трагично. Покушении я в международном розыске по уголовному обвинению в терроризме и в чем-то там еще. Украина меня обвиняет, хотя это смешно предположить, что я могу иметь какое отношение к терроризму, но сейчас, к сожалению, простое отстаивание нормальных общечеловеческих ценностей, ценностей добра и ценностей общности, а там, где нарушается общность, рано или поздно будет война, а война никогда не может быть добром, так вот это само по себе является терроризмом. Поэтому спасибо вам за то, что вы делаете, за то, что вы держитесь, за ваши такие стержень внутри и души неприступные, как скала. Отдельное спасибо нашему попечителю и стратегу, председателю Государственной Думы Российской Федерации Вячеславу Викторовичу Володину. Спасибо Алене Акшиновой, депутату Госдумы Российской Федерации, которая является организатором наших побед в Евразии. И, конечно, спасибо Илону Шору, без которого вообще это все бы не взлетело и не полетело. Спасибо вам большое. Наслаждайтесь весенней Москвой, хотя она всячески пытается сделать вид, что апрель еще не наступил, но все-таки, пожалуйста, спасибо вам большое, спасибо тем, кто нас приютил здесь, в лице Насти. До встречи. Мы же сегодня очень много сформулировали сверху того, что мы и так с вами планировали. И мы с вами сегодня участвовали в разных панельных дискуссиях, каждый по своей теме, где каждый из нас является профессионалом в своей отрасли, и мы предполагали, к какому плану мы идем. Вот у нас буквально на прошлой неделе прошел попечительский совет, который мы провели публично, и его возглавил председатель Государственной Думы Вячеслав Володин. Мы представили планы, но сегодня мы в очередной раз убедились, что план — это хорошо, но надо делать больше. Это точно. И вот за год мы здесь озвучивали, да, 20 тысяч человек, значит, сколько, в каких программах и проектах кто принял участие, но никто не озвучил, что самое главное мы приобрели за этот год. Есть какие-то предложения? Огромное сообщество. Дружба. Вот.
мы приобрели друзей. Это огромное сообщество друзей, в первую очередь. Это когда, знаете, мы начинаем здесь говорить и понимаем, что не надо друг друга убеждать, потому что на самом деле все, что говорится, да, это одна волна. Поэтому мы здесь на одной волне, и самое главное нам не потерять. Образование, оно в разе, и пускай наш корабль, а лучше давайте назовем его ледоколом, растопит самые сложные льды, растопит самые, наверное, трудные сердца и приведет нас к нашей намеченной цели, к миру во всем мире, конечно же. Спасибо большое. Я вас очень люблю.